Всем привет! Вы на канале Готовим с Оксаной Пашко. Сегодня приготовим салат хрустальный. Он очень вкусный, сытный и необычайно красиво смотрится на столе. Для приготовления такого салата понадобятся самые доступные ингредиенты. Подписывайтесь на мой канал и узнавайте еще больше вкусных и простых рецептов. Сначала приготовим мясо. В кастрюлю наливаем примерно 1 литр воды. Кладем 200 грамм филе индейки. Его можно заменить куриным филе. Сюда же кладем 1 целую луковицу и очищенную морковь. Добавляем 1 лавровый лист и по 2 горошины черного и душистого перца. Все ставим на огонь. Как только вода закипит, уменьшаем огонь до минимума и снимаем пену. Солим по вкусу и перемешиваем. После закипания воды варим филе примерно 20-25 минут. Спустя 25 минут из кастрюли достаем овощи. А готовое мясо оставляем остывать в бульоне. Уже остывшее мясо вынимаем из кастрюли. На сито кладем бумажное полотенце или марлю и процеживаем бульон. Нам понадобится пол-литра бульона. Готовим желе. В мисочку насыпаем 15 грамм желатина и наливаем примерно 150 мл процеженного бульона. Все перемешиваем и оставляем набухать желатин. Желатин уже набух, распускаем его в микроволновке. Распущенный желатин выливаем в оставшиеся 350 мл бульона. Все перемешиваем. Смесь выливаем в плоскую емкость. Слой жидкости должен получиться от 7 до 10 мм. Желе ставим в холодильник застывать. Подготовим остальные ингредиенты. 1 луковицу нарезаем четверть кольцами. 200 грамм шампиньонов нарезаем пластинками. На горячую сковороду кладем нарезанные грибы. Готовим их на большом огне, периодически перемешивая до испарения всей жидкости. Как только вся жидкость из грибов испарилась, наливаем немного растительного масла. Сюда же кладем нарезанный лук. Обжариваем лук с грибами до золотистости лука. В конце грибы солим и перчим черным молотым перцем. Все перемешиваем и снимаем с огня. Для салата понадобится 3 вареных яйца. Перед тем, как их тереть, вырезаем из них цветочки. Острым маленьким ножом делаем зигзагообразные надрезы по кругу яйца. Снимаем отрезанную верхушку и переворачиваем, получается цветок. Так вырезаем 3 цветка. Также оставляем примерно четвертинку желтка для украшения серединок цветков. Оставшиеся яйца трем на крупной терке. Из пластинки отварной морковки с помощью вырубки вырезаем 3 цветочка. Всю оставшуюся морковь тоже трем на мелкой терке. 100 грамм сыра трем на мелкой терке. Вареное мясо нарезаем сначала пластинками, а затем пластинки нарезаем на небольшие кубики. Складываем салат. Миску застилаем пищевой пленкой. Первым слоем кладем тертый сыр. Примерно 20 грамм сыра оставляем, он нам понадобится немного позже. Наносим сеточку из майонеза. Для салата понадобится примерно 100 грамм майонеза. Выкладываем слой из тертых яиц. Яйца разравниваем и немного утрамбовываем ложкой. Наносим сеточку из майонеза. Я использую домашний майонез. Следующим слоем выкладываем жареные грибы с луком и разравниваем. Делаем сеточку из майонеза. Выкладываем слой вареной морковки. Морковку немного солим. Опять наносим майонез. Последним слоем кладем нарезанное вареное филе. Все утрамбовываем ложкой. Салат накрываем пленкой и даем ему настояться минимум 10-15 минут в холодильнике. Разворачиваем пленку и салат переворачиваем на блюдо, на котором будем подавать его на стол. Салат по низу смазываем майонезом и посыпаем тертым сыром, который предварительно оставили. Это делается для того, чтобы весь салат был более ровный и одного цвета. Желе уже застыло. Нарезаем его на прямоугольники и небольшие квадраты.
Желейные кубики выкладываем сверху на салат. Сначала я выкладывала прямоугольники, а ближе к верху небольшие кубики. Салат полностью закладываем желе. Также на моем канале есть и другие рецепты красивых и вкусных салатов. Смотрите их по ссылке на экране или в описании под видео. Сверху салат украшаем цветами из яиц. В серединку каждого цветка насыпаем тертый желток. Между цветками вставляем листики петрушки. Также салат украшаем цветочками из морковки. Серединки морковных цветков тоже делаем из желтка. Салат готов, можно подавать на стол. Хрустальный салат получился красивым и необычным. Он сразу же к себе притягивает взгляд. Кроме того, он очень вкусный и сытный. Этот салат станет отличным украшением любого праздничного стола. Если вам понравился рецепт этого салата, то обязательно ставьте лайк и пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео. С вами была Оксана Пашко. Готовьте вкусно, готовьте с удовольствием.